Кыргыз Республикасы. Депутат кыргызского парламента Шарапаткан Мажитова предлагает запретить ношение никаба и объемной бороды в Кыргызстане. Об этом пишет «Кактус Медиа». Ранее она выступала с данной инициативой на заседании Жогорку Кенеша. Теперь на сайте парламента для общественного обсуждения размещен законопроект. Акыркы күндөрү паранжы жамынгандар капкара болуп көзүн гана көрсөтүп паранжы жамынгандар өтө көбөйүп кетип атат. Депутат предлагает внести изменения в Кодекс о правонарушениях и наложить штраф на физических лиц в размере 20 расчетных показателей, 2000 сомов, либо привлечение к общественным работам на срок до 30 часов. То же деяние, совершенное повторно после применения мер взыскания, влечет наложение штрафа на физических лиц в размере 40 расчетных показателей, 4000 сомов, либо привлечение к общественным работам на срок до 40 часов. Өзбекстан Мажилиси муну паранжыга тыюу салган мыйзам кабыл алды. Бул мыйзам бизге да керек. Напомним, что в конце октября президент Узбекистана Шавкат Мирзиёев утвердил поправки в Уголовный кодекс и Кодекс об административной ответственности, предусматривающие ответственность за ношение никаба, а также любое одобрение многоженства. Shaxsni identifikatsiya qilish imkonini bermaydigan darajada yuzini to'sgan holda yuradigan bo'lsa, bunga ham demak ma'muriy javobgarlik belgilanadi. Наблюдатели отмечают, что Кыргызстан, считавшийся до недавних пор единственным островком свободы для соблюдения базовых предписаний ислама в Центральной Азии, после прихода к власти Садыра Жапарова начал кардинально меняться. Общеазиатские тенденции по тотальному уничтожению ислама стали реализовываться теперь и в Кыргызстане. 657 каттоодон өткөнү каттоодон өтпөгөн. Примечательно, что многие в Кыргызстане считали Садыра Жапарова искренним мусульманином, ожидая с его приходом к власти начала золотого времени для ислама в стране. Реальность оказалась совершенно иной. Победив на выборах, Жапаров начал исполнять требования своих российских кураторов по уничтожению в стране религии, развернул в стране массовые политические репрессии и, наконец, применил излюбленный прием диктаторов – раздувание конфликта с соседней страной ради поднятия собственного рейтинга и активизацию населения патриотических настроений. Hey!